Каким критериям выбирать бригаду для ремонта? Обязательно, друзья, личная встреча. И уточните возможность попасть на живые объекты, которые в процессе ремонта. Если будет возможность, сравнить исходные пожелания, то есть дизайн проекта с реализацией, чтобы понять, насколько у данной бригады получилось воплотить проект. Также найдите их каналы в Инстаграме, Телеграме, Ютубе, Дзене и так далее. Присматривайтесь, слушайте, что говорят, как говорят и что говорят они. Приходи к нам в профиль, мы снимаем обзоры как на чистовые, так и на черновые ремонты. Хороших вам ремонтов, друзья!